пусть твой свет, пусть твой свет горит во мне. Скажем все вместе тебе, тебе всю жизнь я отдаю, лишь тебе принадлежу. Мой Господь, нет больше жизни, нет больше жизни без тебя. Быть с тобой хочу всегда. Мой Господь, нет больше жизни, нет больше жизни без тебя. Быть с тобой хочу всегда. Мой Господь, нет больше жизни, Иисус. Нет больше жизни без тебя. Быть с тобой хочу всегда. Мой Господь, мой Господь. О, Иисус, Ты великий Бог. Мы принадлежим Тебе, Господь. Мы выбираем Тебя, Иисус. Я выбираю для себя Твой путь, Твой свет. Я выбираю для себя Твой путь, Иисус. Твой путь, Твой свет. Я выбираю для себя. О, Иисус, лишь Тебя. Твой путь, Твой свет всегда. Я выбираю, Иисус, лишь Тебя, Господь. О, Иисус, Иисус, я выбираю для себя Твой путь, Твой свет. Я выбираю для себя Твой свет. Я выбираю для себя Твой путь, Твой свет всегда. Скажем еще раз все вместе. Я выбираю, Иисус. Я выбираю для себя Твой путь, Твой свет. Я выбираю для себя. О, Иисус, Твой путь, Твой свет. Я выбираю для себя Твой путь, Твой свет всегда. Тебе, Иисус. Тебе всю жизнь я отдаю, лишь Тебе принадлежу. Мой Господь, нет больше жизни без Тебя, Иисус. Нет больше жизни без Тебя, лишь с Тобой хочу всегда. Мой Господь, Тебе всю жизнь. Тебе всю жизнь я отдаю, лишь Тебе принадлежу. Мой Господь, мой Господь. Вот, название моей проповеди сегодня «Пища, отнятая у Божьего народа». Амин. La nourriture qui a été ravie du peuple de Dieu. Amen. Амин. Amen. И, конечно, такое интересное название, причем тут пища, что у нас отобрали. C'est un nom intéressant. Qu'est-ce que la nourriture a à voir avec nous, puis qu'est-ce qu'on a enlevé de nous. И мы понимаем прекрасно с вами, что Бог, когда спас нас, Он взял нас из царства тьмы, как Библия об этом говорит, и привел в царство света. Nous comprenons que lorsque Dieu nous a sauvés, il nous a pris du monde des ténèbres, puis il nous a emmenés dans le monde de la lumière. Поэтому, когда мы уже рассматриваем себя
в своем новом статусе как дети Божьи, Donc, lorsque nous pensons à nous-mêmes dans notre nouvel statut comme des enfants de Dieu, то как определенные вещи или же определенные события должны произойти в нас. certains événements doivent se passer en nous. Аминь. Amen. И многие вещи должны меняться. Et beaucoup de choses doivent changer. И когда мы, допустим, с кем-то из людей, которые еще не уверовали, мы разговариваем, Et lorsqu'on parle aux gens qui n'ont pas encore cru en Jésus, и когда мы говорим о Боге или же о церкви, или же когда мы приглашаем кого-то, lorsqu'on parle de Dieu ou lorsqu'on parle de l'Église ou lorsqu'on invite quelqu'un, знаете, людям это даже иногда для них это звучит как оскорбительно. Что мне там делать? des fois, les gens le prennent d'une mauvaise façon et ils pensent qu'est-ce que je dois faire là-bas? Что там интересного Qu'est-ce есть? qu'il y a d'intéressant là-bas? Что там же печально в церкви? C'est triste à l'Église. Там интересного ничего, там нет радости. То есть у людей представление о церкви или о верующих это такое место, где просто царит печаль. Il n'y a pas de joie, puis les gens du monde pensent que l'Église, c'est un endroit où il n'y a pas de joie, puis il y a seulement la tristesse. Если я говорю, что царит печаль, потому что печаль это отсутствие радости, значит отсутствует радость. Si je dis que c'est la tristesse qui règne, ça veut dire qu'il manque la joie. Поэтому для них они рассматривают церковь как то место, где на самом деле нет радости. Это место печали, это место, где, так скажем, где хоронят все такие добрые намерения, таланты, все это хоронят. Просто церковь это место, это кладбище, другими словами. Donc, ils voient l'Église comme un endroit où est-ce qu'il n'y a pas de joie, puis un endroit où est-ce que, comme une cimetière pour les talents, puis pour les gens avec la joie. Поэтому сегодняшняя тема, это будет базирована, она будет вращаться вокруг такой концепции, как радость. Donc, aujourd'hui, le sujet, on va parler alentour de la joie. Потому что Библия говорит нам, Puisque la Bible nous dit, в Римлянам, 14 главу, стих 17, Romains 14, 10, Римлянам 14, 17 написано, ибо Царствие Божие не пища и питье, но праведность и мир и радость во Святом Духе. Romains 14, 17, Ибо Царство Божие есть не пища и питье, но праведность и мир и радость во Святом Духе. En effet, le royaume de Dieu n'est pas une question de nourriture et de boisson. Le royaume de Dieu, c'est la justice, la paix et la joie donnée par l'Esprit Saint. Аминь. Итак, когда мы рассматриваем Царство Божие, нам нужно понимать, что это не что-то такое вещественное, которое можно осязать, которое можно трогать. Это прежде всего мир, это радость в Духе Святом, это праведность. Donc, lorsqu'on parle du royaume de Dieu, c'est pas quelque chose qu'on peut toucher, mais c'est la joie et c'est la justice. И когда мы также читаем послание к Галатам, там, Галатам 5:22, когда речь идет о плоде Духа, один из составляющих этого плода, потому что плод это один, Духа есть. То есть не каждый есть плод Духа, но плод один. Но этот плод, он состоит из множества составляющих. Donc, lorsqu'on lit les lettres aux Galates, c'est indiqué que la joie est un des fruits du Saint-Esprit. Итак, плод Духа. И там написано, что любовь – это плод Духа, но также написано о радости. Donc, c'est écrit que l'amour, c'est un fruit du Saint-Esprit, mais on parle aussi de la joie. Аминь. Значит, радость – это также плод Духа. Donc, la joie est un fruit du Saint-Esprit. Потому что это сильно, потому что эта радость именно Бог дает, и как мы читали, что Царство Божие – это не пища и питье, это праведность, это мир, это радость во Святом Духе. Значит, радость, которую мы можем пережить, исходит от Духа
que le royaume du Seigneur fait partie de la joie. Et lorsqu'on parle de joie, c'est la joie dans le Saint-Esprit. Donc la joie provient du Saint-Esprit. Amen. Конечно, когда мы говорим о радости, есть много понимания. Знаете, в этом мире, в котором мы живем, Donc lorsqu'on parle de la joie, il y a des différents concepts. Donc dans le monde où est-ce qu'on habite, люди рассматривают радость как, знаете, что такое, допустим, я что-то приобрел, да? Я приобрел новую машину, допустим, вот, приобрел я машину. donc les gens voient la paix d'une façon, par exemple, lorsque tu achètes quelque chose. Par exemple, tu achètes une voiture, Новая машина, une nouvelle voiture. радость приходит. La joie vient. Вау! Wow! Это неплохо. C'est pas mauvais. Но через полгода, Mais dans une demi-année, вот, то состояние, которое было у тебя, когда эта машина появилась, оно исчезает у тебя. ces sentiments que tu avais expérimentés lorsque tu avais eu cette voiture, ils vont partir dans une demi-année. То есть эта радость, она переходящая. Donc cette joie, elle part. Потому что человек пока получил то, что он хотел, он радуется. Это больше на уровне эмоций. Donc lorsque tu reçois ce que tu voulais, tu ressens la joie, mais c'est des sentiments. И через время человек обнаруживает, что то, что ему доставало радость через время, оно уже не так уже и радует. Après un certain temps, la personne réalise que ce qui te donnait la joie auparavant, maintenant, ça ne donne plus autant de joie. Это неплохо иметь что-то хорошее. Ce n'est pas mauvais d'avoir quelque chose de bon. Но эта радость отличается от той радости, которую именно Бог дает. Mais cette joie est différente de la joie que Dieu donne. То, что Бог дает внутри тебя, Ce que Dieu donne à l'intérieur de toi, оно превосходит все, что может быть как блеск. Оно что-то стабильное, внутреннее, которое ты носишь с постоянством. c'est plus que ce que tu peux ressentir comme... Au fin fond de toi, de ton cœur, qui ne va pas changer, c'est inchangeable. Dieu te met ça en cœur, tu as la joie de ton salut, tu es content, tu es heureux. Et cela ne dépend pas de tout ce que tu peux avoir du point de vue matériel. Amen. Потому что, как об этом сказал Блез Паскаль, Puisque, comme a dit Blaise Pascal, в каждом человеке, en chaque personne, в chaque personne, тебе и во мне, en toi et en moi, в каждом сердце dans chaque cœur, имеется вакуум в форме Бога. То есть в каждом есть вакуум в форме Бога. И этот вакуум может быть заполнен только Богом через Иисуса Христа. il y a un vacuum Il y a un vacuum, il y a un vide. à l'intérieur de toi qui peut être rempli uniquement par Jésus-Christ. Amen. Amen. В каждом человеке есть этот вакуум, есть эта пустота. Dans chaque personne, il y a ce vide. Есть вакуум в каждом человеке, есть эта пустота. Il y a un vide en chaque personne. И кто-то это осознает раньше, Et il y a des gens qui le réalisent plus tôt. кто-то позже. Il y a des gens qui le réalisent plus tard. Но так или иначе, Mais d'une façon ou d'une autre, только Бог il y a juste, через Иисуса Христа может заполнить эту пустоту. il y a juste le Seigneur à travers Jésus-Christ qui peut remplir ce vide. Amen. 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 Поэтому сегодня я хочу немножко просто показать всем нам, Donc aujourd'hui, je veux juste montrer à nous tous что христианская жизнь que la vie chrétienne, это не печальная жизнь, ce n'est pas une vie de tristesse, это радостная жизнь. c'est une vie de joie. Но это не означает, Mais ça ne veut pas dire что у нас не будет que трудностей. nous n'allons pas passer à travers des problèmes. Это не означает, Ça ne veut pas dire что у нас не будет скорби. que nous n'allons pas traverser des difficultés. Библия говорит нам, это Псалом 33, La Bible nous dit dans Psaume 33, стих 20, написано: много скорбей у праведного, но и от всех их избавит его Господь. C'est en français, ça va être Psaume 34, verset 20.
Celui qui obéit à Dieu souffre beaucoup, mais le Seigneur le délivre de toutes ses souffrances. Amen. Amen. Итак, много скорбей бывает и у праведного. Но мы имеем обетование, что от всех их избавит Господь. On passe à travers des souffrances, mais on est certain que Dieu va nous délivrer. И эти слова взяты из псалмов. Иисус Христос в Новом Завете их подтверждает. Потому что в Евангелии от Иоанна 16:33 написано, что в мире будете иметь скорбь, но мужайтесь, я победил мир. Евангелие от Иоанна 16, стих 33. В мире будете иметь скорбь, но мужайтесь, я победил мир. Donc, dans Jean 16, 33, c'est écrit que je vous ai dit cela pour que par moi, vous ayez la paix. Dans le monde, vous allez souffrir, mais soyez courageux, j'ai vaincu le monde. Amen. Amen. Итак, Иисус победил мир. Jésus a vaincu le monde. Но Он сказал, в мире мы будем иметь скорбь, мы будем иметь трудности, мы будем иметь какие-то проблемы, будут разного рода ситуации. Mais il a dit que dans le monde, nous allons passer à travers des souffrances, des difficultés et des problèmes. Потому что есть крайности иногда в христианстве. Parce qu'il y a des extrémités dans le christianisme. Есть те, которые как бы заявляют, что если ты христианин, то у тебя не может быть трудностей, не может быть скорби, потому что ты христианин. Il y a ceux qui disent que lorsque tu es un chrétien, tu ne vas pas avoir de problème du tout puisque tu es chrétien. А есть те, для которых быть христианином значит постоянно ходить в смерти, в скорби, вот, чтобы показать, что ты настоящий христианин, должен страдать и мучиться постоянно. Mais il y a d'autres qui pensent qu'être chrétien, c'est d'être toujours en souffrance et à travers cette souffrance, tu montres que tu es un bon chrétien. Поэтому должен быть верный баланс. Donc, il doit avoir une bonne balance. Ты и я, мы будем иметь трудности. Moi et toi, nous allons avoir des difficultés. Но, послушайте, Иисус говорит, что я уже победил мир. Mais Jésus nous dit que j'ai déjà vaincu le monde. Он победил мир. Il a vaincu le monde. Будете иметь скорбь. Nous allons avoir la souffrance. Я победил мир. J'ai vaincu Если le monde. Иисус победил уже, Si Jésus a déjà vaincu, и Библия говорит нам, что Иисус дал нам, Он одержал победу, и Он нам дал эту победу. Значит, в том числе и победу над этими скорбями, которые будут приходить в нашу жизнь. donc si on dit que Jésus a reçu la victoire, ça veut dire qu'il a reçu la victoire sur les problèmes que nous allons passer à travers notre vie. Amen. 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 Итак, Иисус одержал победу над трудностями. Jésus a vaincu la victoire. Jésus a vaincu les problèmes. Он одержал победу. У него есть эта победа. Il a la victoire sur ces problèmes. И Он дарует тебе эту победу. Et il nous donne cette victoire. Точно так же, как Он одержал спасение для тебя, De la même façon qu'il a reçu le salut le salut salut. pour toi, точно так же de la même manière, Он одержал победу. И как Он дал тебе спасение, точно так же и Он дал тебе победу. de la même façon qu'il te donne le salut, il te donne la victoire. Если мы поверили, что Он нам дал спасение, Он одержал для нас, то мы можем поверить, что таким же образом, не другим путем, таким же образом Он также одержал победу над ситуациями для нас. Donc, si on croit qu'il nous donne le salut, on doit croire de la même façon qu'il a la victoire sur les problèmes que nous allons passer à travers. Итак, Иисус одержал победу. Donc, Jésus a eu la victoire. Первое послание к Ефесянам, 5 главу. Написано такие слова. Первое послание к Ефесянам 5. Я читаю с 16 стиха по 18. Написано такие слова. Очень короткие стихи, важные. Всегда радуйтесь, непрестанно молитесь, за все благодарите, ибо такова о вас воля Божья во Христе Иисусе. Первое послание Ефесянам, первое послание Фессалоникийцам, извините, 1 Фессалоникийцам 5,
Первое Фессалоникийцам 5, 16, 18. Первое, окей, c'est bon. Всегда радуйтесь, непрестанно молитесь, за все благодарите, ибо такова о вас воля Божья во Христе Иисусе. Première lettre aux Thessaloniciens 5, 16. Soyez toujours joyeux, priez sans cesse. Remerciez Dieu en toute occasion, c'est ce qu'il attend de vous qui êtes unis au Christ Jésus. Непрестанно молитесь, за все благодарите, за все благодарите. Remerciez Dieu en toute occasion. Потому что воля Божья в том, чтобы мы радовались, а не печалились. Puisque Dieu veut qu'on soit réjouissant et non triste. Чтобы мы молились с верою, а не жили в сомнениях. Pour qu'on prie avec foi et non qu'on vit avec des doutes. Чтобы мы были наполнены благодарностью, а не жалобами на жизнь. Pour qu'on soit rempli de remerciements et non de plaintes sur la vie. Это важный момент, потому что все мы проходим различные обстоятельства. C'est un moment important puisque nous passons à travers des différentes situations. Мы проходим разные сражения. Nous passons à travers des batailles différentes. Возможно, ты здесь в зале, ты что-то проходишь сложное. Ça se peut que tu passes présentement à travers quelque chose de difficile. И то, через что ты проходишь, это не то, что тебя вызывает радость. Et ce à travers quoi tu passes, ça ne provoque pas de joie en toi. Но я хочу тебе сказать, Mais je veux te dire, Бог знает, через что ты проходишь. Dieu sait à travers quoi tu passes. И Бог знает, через что я прохожу. Et Dieu sait à travers quoi je passe. И Бог говорит тебе, даже во всем этом Et, нам с тобой нужно et Dieu dit que même dans tout cela, nous avons besoin всегда радоваться, toujours avoir la joie непрестанно молиться et de prier sans cesse, и за все благодарить. remercier en toute occasion. Именно в этом воля Божья C'est le vouloir de Dieu о вас. à vous. Потому что часто мы говорим, мы хотим знать волю Божью. Мы хотим исполнить волю Божью. Но вот и воля Божья, чтобы мы радовались, непрестанно молились и были благодарными людьми. C'est ce que Dieu désire de nous. Nous demandons souvent au Seigneur qu'est-ce qu'il veut, mais ici, il nous indique qu'il veut qu'on soit toujours joyeux, qu'on prie sans cesse et qu'on remercie en toute occasion. Потому что название моей проповеди «Пища, отнятая у Божьего народа». Puisque le sujet de ma prédication, c'est la nourriture retirée du peuple de Dieu. И я фокусируюсь на радость. Et je me focus sur la joie. Посмотрим, что говорит Библия в книге Иаиля, 1 главу, стих 16. Nous allons voir qu'est-ce que la Bible nous dit dans le livre de Joël 1,16. Иаиль 1:16. Joël 1,16. Написано такие слова. «Не пред нашими ли глазами отнимается пища от дома Бога нашего, веселье и радость». Notre nourriture disparaît sous nos yeux, la joie et la gaieté quittent le temple de notre Dieu. Послушайте, вот, когда мы читаем этот стих, написано, что пред нашими глазами просто отнимается, расхищается, крадут у нас, на наших глазах в Доме Божьем. Какая пища? Радость и веселье. Donc, c'est indiqué que sous nos yeux disparaît notre nourriture. Quelle nourriture? La joie et la gaieté. Пища здесь – это образное выражение. La nourriture, c'est quelque chose d'abstrait. Потому что, если вы помните, однажды Иисус с учениками своими, они проходили через Самарию. И там была женщина, которая пришла черпать воду, там была как колодец. Donc, si vous vous souvenez, Jésus, avec ses apôtres, passait à travers Самария. la Samarie. Et il y avait une femme qui retirait de l'eau d'un... Она пришла черпать воду. И puits. в предисловии этой истории
ученики, они пошли все за пищей. Купить пищу для всех. То есть 12 человек, они все пошли, оставили одного. Вот 12 пошли купить пищу за 13 человек. C'est indiqué qu'avant que ça se passe, les 12 personnes les 12 apôtres sont partis s'acheter de la nourriture. Иисус остался один. Et Jésus est resté И seul. пришла женщина. Et la femme arrive. Иисус с ним разговаривал. Jésus parlait à cette femme. И когда ученики пришли, они удивились. Et lorsque les apôtres sont venus, ils étaient étonnés. Иисус сказал им, вот, пища моя – это исполнить волю Отца моего, пославшего меня. Jésus a dit que ma nourriture, c'est de combler au désir de Dieu. Аминь. То есть Аминь. пища – это не означает, что как воля Божья, он как-то кушает. Не, он говорит, то есть пища, то есть то, что дает мне силу жить. То, что больше всего укрепляет моего духовного состояния, которое дает мне смысл, это пища. Потому что пища – это что-то, которое укрепляет тебя, чтобы ты мог быть способным действовать. C'est indiqué que la nourriture, c'est quelque chose qui nous donne l'énergie, qui nous donne les forces. Donc, dans ce cas-ci, c'est quelque chose qui nous aide à agir. Значит, пища – это то, что нужно и необходимо. Donc, la nourriture, c'est quelque chose indispensable. И здесь в переносном смысле написано, что на наших же глазах отнимается пища у нас, тире, и объясняют, что за пища, радость и веселье. Et c'est indiqué que sous nos yeux disparaît notre nourriture et on explique quelle nourriture, c'est la joie et la gaieté. Значит, другими словами, в Доме Божьем это место, где должно быть пропитано радостью и весельем. Donc, dans d'autres mots, le temple du Seigneur, ça doit être un endroit où est-ce qu'on doit avoir la joie et la gaieté. Аминь. В Аминь. Доме Божьем должна быть радость. Dans le temple de Dieu, on doit avoir la joie, Потому что это пища. И дьявол, который есть вор, puisque c'est la nourriture. Mais le diable, qui est le voleur, он приходит для того, чтобы украсть. il vient pour voler. И он крадет радость у Божьего народа. Et il vole la joie du peuple de Dieu. Он крадет радость у тебя. Il vole ta joie. Он крадет радость у меня. Il vole ma joie. Пища, то есть в Доме Божьем. La nourriture dans le temple de Dieu, Пища в доме – это что-то естественное должно быть. la nourriture dans une maison, c'est quelque chose qui doit être naturellement. Значит, в церкви радость и веселье должно быть что-то нормальное. Donc, dans l'Église, quelque chose comme la joie et la gaieté, ça doit être quelque chose de normal. Почему? Ну, потому что Дух Святой, Святой Дух, Он уже эту радость вложил в нас. Царство Божие есть не питье и не пища, но что? Праведность, мир и радость в Духе Святом. Puisque c'est quelque chose que le Seigneur a déjà mis en nous à travers le Saint-Esprit. Поэтому ты и я нам нужно осознавать, что в церкви, честно, мы с тобой мы обворованные. Donc, dans l'Église, nous étions volés. Дьявол смог украсть у нас, отнимает у нас пищу. Donc, le diable a réussi à voler la nourriture que nous avons. Церковь – это не кладбище. L'Église, ce n'est pas un cimetière. Церковь – это далеко не кладбище. L'Église, c'est loin d'être un cimetière. Церковь – это место веселья, это место радости. L'Église, c'est un endroit de joie et de gaieté. В Псалме 42, 4 стих написано. Псалом 42, 4 стих. Но на французском это будет Псалом 43. Написано, Псалом 42, 4. Psaume 43, verset 4. И подойду я к жертвеннику Божию, к Богу радости и веселья моего. Наш Бог, Он Бог радости и веселья. J'irai vers ton autel, vers toi, mon Dieu, qui est ma joie et mon bonheur. Avec Бог. la cithare, je te dirai merci. Он Бог радости и веселья. Поэтому, естественно, в Его доме есть
он предполагает, что в моем доме я сам Бог, радость и веселье, значит, в доме моем будет радость и веселье. Donc, si notre Dieu, c'est notre joie et notre bonheur, ça veut dire que dans sa maison, dans l'Église, on doit avoir la joie et le bonheur. Но мы позволяем, Mais nous permettons чтобы различные обстоятельства, pour que des circonstances quelconques, различные трудности, pour que des difficultés которые нападают на нас, qui nous attaquent, они могли украсть радость. pour qu'ils puissent voler notre joie. Послушайте, Écoutez, Библия не говорит, что трудностей не будет. la Bible ne nous dit pas que nous n'allons pas passer à travers des difficultés. Библия не говорит, что у нас, мы будем жить такой жизнью, только просто лежишь и все, просто плаваешь постоянно, отдыхаешь. La Bible ne nous dit pas que nous allons vivre une vie où est-ce que nous allons simplement être couchés puis voyager Беззаботная жизнь, просто. puis de ne pas avoir de soucis. Нет. Бог дает тебе силу, Dieu nous donne la force, дает тебе здоровье, nous donne Он le дает тебе salut, мудрость, nous donne Он la укрепляет sagesse. тебя. То есть Бог снабжает тебе и мне всем необходимым, чтобы, встречая трудности, мы могли быть вооруженными. Dieu nous donne tout ce qu'il nous faut pour que lorsqu'on rencontre des difficultés, nous ayons les bonnes armes, Чтобы ты был уже готов. pour que nous soyons prêts. Он дает тебе силу, Он дает тебе мудрость. Il nous donne la force et la И sagesse. Он говорит, что я Бог. Et il, nous Мы dit, все с вами. il nous dit, je suis Dieu. И в основном мы все с вами. Et majoritairement, nous tous, Мы говорим, что Бог есть любовь. nous disons que Dieu est l'amour. Мы за это цепляемся. Nous nous accrochons à cette parole. И временами мы цепляемся, чтобы оправдать какие-то свои неправильные поступки. Et souvent, nous nous accrochons à ces paroles pour justifier nos mauvaises actions. Потому что Бог есть любовь, Он меня любит, значит, Он поймет, Он простит и так далее. Puisque si Dieu est l'amour, il m'aime, donc il va me pardonner. Тот же самый Бог, который есть любовь, который говорит, что Он любовь. Le même Dieu que vous disiez qu'il est amour, Написано, что Он Бог радости и веселья. il est le Dieu de joie et de gaieté. Послушайте, если в Доме Божьем у людей, у которых Бог есть, вы народ Божий, у нас нет радости, тогда что мы можем миру предложить? Écoutez, si dans la maison de Dieu, où est-ce que nous avons le Dieu de la joie et de gaieté, nous n'avons pas ces caractéristiques, qu'est-ce que nous pouvons offrir à ce monde? Что им предложить? Потому что люди, они изнурены, они уставшие от своих забот, так скажем, мирских, все это, которое есть. Они, по идее, как Иисус сказал, идите ко мне, я успокою вас. То есть они должны найти успокоение. Они приходят в церковь, и видят все еще более просто разбитые. Qu'est-ce qu'on peut offrir à ce monde si les gens du monde se soucient des problèmes et ils ont le poids des difficultés et lorsqu'ils viennent à l'église, nous sommes encore plus fatigués, encore... Они видят людей, которые они пришли, вместо того, чтобы увидеть в этих людях искры, в глазах радостные, люди, которые дышат свободой, радостью, они видят печальные лица, печалью. Им они спрашивают, куда нам теперь идти? Donc, s'ils viennent à l'église, puis à la place de voir des étincelles dans nos yeux, ils voient des gens qui sont encore plus fatigués que eux. Поэтому мы сегодня замечаем, Donc, aujourd'hui, nous pouvons voir que люди говорят, что церковь скучная. les gens disent que l'église, c'est plate. Не потому, что они знают много о церкви, просто потому, что они говорят так, исходя из того общения, или же из тех, то, что они замечают у верующих людей, наблюдения. C'est pas parce qu'ils connaissent bien l'Église, mais c'est parce que de quoi ils se rendent compte lorsqu'ils parlent à des croyants. Они наблюдают за верующими людьми, они наблюдают за нашей жизнью, за тобой, за мной наблюдают и видят, что на самом деле бедный человек, христианин, ходит постоянно, Господи, если он верующий, именно такая жизнь там, то лучше я буду жить своей жизнью, чем взять такую жизнь. Lorsqu'ils regardent nos vies, puis ils voient que nous sommes toujours en tristesse, ils vont penser que pourquoi est-ce que j'ai besoin de cette église, ça va être mieux si je reste dans le monde. Каждому человеку хочется жить хорошо, спокойно и радостно. Chaque personne veut vivre bien avec de la joie.
И мы как церковь, мы должны предлагать альтернативу этому миру. Et nous, comme Église, nous devons offrir l'alternative à ce monde. Потому что радость, которая в тебе, не мир тебе его дал, радость, которая в тебе, именно Дух Святой тебе дал. И оно не зависит от внешних обстоятельств, оно не исходит из тебя, из твоего духа. Puisque la joie que nous avons, ce n'est pas le monde qui nous a donné cette joie, mais c'est le Saint-Esprit qui a mis cette joie en nous. Амен. Amen. Поэтому Иаиль написано, 1.16, что пища, она отнимается. Что такое отнимается? Смотрите, она наша, но это твое, но забирают у тебя. C'est pour ça que dans Joël 16, c'est écrit que la nourriture, notre nourriture disparaît sous nos yeux. Donc, c'est quelque chose qui nous appartient et qui disparaît. И у тебя забирают, отбирают. C'est quelque chose qu'on retire de nous. Амен. Значит, оно твое. Почему оно твое? Когда ты покаялся, когда ты принял Духа Святого, Он в тебе, Он принес также и радость внутри тебя. C'est quelque chose qui nous appartient. Donc, lorsqu'on accepte le Saint-Esprit et lorsqu'on accepte Jésus, c'est quelque chose qui est imposé en nous. Амен. Amen. Смотрите, Псалом 32.1. На французском будет 33.1. На русском будет 32.1. Le psaume 33.1. Написано здесь: радуйтесь, праведнее, о Господи, правым прилично славословить. Criez de joie pour le Seigneur, vous qui lui obéissez. Pour ceux qui ont le cœur pur, il est bon de chanter sa louange. Амен. Amen. И один из переводов, на французском говорит такие слова, один из переводов, что le louer est votre privilège pour les gens justes. В одном из французских переводов написано, что славить Его – это наша привилегия. То есть, вот, радоваться, да, восклицать, это привилегия верующих людей. Donc, c'est écrit que d'être en joie et de ressentir la joie, c'est un privilège que les croyants ont. Мы не сумасшедшие люди. Nous ne sommes pas fous. Просто радоваться, знаете, от чего радоваться нет. Наша радость не означает, что у меня нет проблем. Послушайте, от того, что я буду сильно переживать от проблем, что-то меняется, скажите мне, у кого от переживания что-то поменялось? La joie, ça vient pas de problème. Mais en même temps, si nous allons nous soucier des problèmes, est-ce que ça va changer quelque chose? Est-ce que quelqu'un dans cette salle, vous vous êtes soucié de quelque chose et ça a changé le Ты problème? очень сильно, когда ситуация, ты просто переживал, потом ты запереживал, очень переживал. От этого ситуация изменилась. Est-ce que ça vous est arrivé que simplement parce que vous vous souciez beaucoup et vous êtes nerveux que votre situation change? От переживания обычно нервы портятся. Normalement, lorsqu'on se soucie, c'est juste les nerfs qui se И сон dommagent. пропадает. Et on perd le sommeil. А нервы, кроме Господа, как известно, не восстанавливаются. Дай Бог, чтобы Бог восстановил. Et Les nerfs, on ne peut pas les guérir si Dieu ne fait pas son miracle dans ta vie. Amen. Amen. Итак, Donc, праведным это привилегия радоваться. pour les justes, c'est un privilège О чем радоваться? d'être Вот d'avoir la суть, joie. секрет здесь. О чем радоваться? Мы радуемся не потому, что что-то новое появилось у меня. Библия говорит, радуйтесь. А даже ученики Иисуса Христа, они пошли на проповедь. Иисус отправил на проповедь. Donc, de quoi est-ce qu'on doit être joyeux? Donc, une fois, les apôtres ont été envoyés d'écouter une prédication. И когда они вернулись, Et lorsqu'ils sont retournés, они радовались ils étaient joyeux. от того, что бесы повиновали им. Ils étaient joyeux puisque les démons ont obéi à eux. Но почему? Потому что это было что-то внешнее. Они видели, как бесы выходили, они видели проявление, они видели вот все внешнее, что происходило, когда люди падали или что. То есть они видели это. Puisqu'ils ont vu quelque chose de physique, donc ils ont vu comment les démons étaient sortis des personnes. Но Иисус сказал им, тому не радуйтесь. Mais Jésus leur a répondu, ne vous réjouissez
pas de cela. Радуйтесь тому, что ваши имена записаны в книге жизни на небесах. Soyez joyeux du fait que votre nom est inscrit dans le livre de vie. Потому что если бы их радость была сфокусирована на то, что они видели чудеса, Puisque si leur joie a été uniquement focusée sur le fait qu'ils ont vu des miracles, то однажды они не смогли изгнать беса из сына одного человека, который привел своего сына к Иисусу Христу. Иисус был на горе с другими учениками, он привел своего сына, и ученики не смогли изгнать беса. puisque une fois, lorsque quelqu'un a emmené son fils envers les apôtres, il ne pouvait pas Chassé. chasser les démons. Иисус был на горе Преображения. Jésus était à la montagne de la Transfiguration. И получается, что если бы их радость вот, зависит от того, что как, бесы повинуются, не повинуются, то у них уже была печаль теперь, потому что у них не получилось. Поэтому Иисус им говорил, тому не радуйтесь, наша радость, твоя радость, моя радость в том, что мое имя, твое имя записано в книге жизни на небесах. Туда ни у кого нет терки, чтобы стереть твое имя оттуда. Parce que si on se réjouit seulement lorsqu'on voit des miracles, les apôtres seront très déçus lorsqu'il n'a pas vu de miracle, mais il faut se réjouir du fait que notre nom est inscrit dans le livre de vie. Amen. Если наша радость будет зависеть от внешних, от материальных, от внешних факторов, то я обещаю себе, что даже через 5 минут, не более, я буду в печали. Puisque si notre joie dépend uniquement du monde physique et de ce qu'on voit, je vous garantis que dans 5 minutes, tu vas être dans la tristesse. Почему? Ну потому что ту новую машину, которую ты купишь сейчас, Puisque la nouvelle voiture que tu achètes maintenant, идешь домой, tu reviens chez toi, неделя прошла, вторая неделя, une semaine, 2 semaines, сосед купил лучше. ton voisin a acheté une voiture meilleure. Мы люди, мы верующие, мы не завидуем, вы что? Мы люди верующие, мы не завидуем. Поэтому твоя радость и моя радость, она не должна зависеть от материальных. Спасибо, что это есть. На каком-то уровне мы довольны, радуемся, но послушай, искренняя, настоящая радость, которая у тебя сохранится внутри тебя, это то, что Бог вложил в тебе. И оно не зависит от чего-то внешнего. Notre joie ne doit pas dépendre du monde matériel, mais vraiment la joie qui est à l'intérieur de nous, ça doit pas dépendre du monde physique. Радость – это следствие жизни с Богом. La joie est une conséquence de vie avec Dieu. Это следствие твоей, моей жизни с Богом. C'est une conséquence de ma vie, de ta vie avec Dieu. Это характер Бога. C'est le caractère de Dieu. Это часть Бога. C'est une partie de Dieu. И дьявол или же грех удаляет, дьявол крадет радость через грех. Le diable va voler ta joie à travers le péché. Потому что грех, иногда бывает так, что у человека радость теряется. Почему? Потому что человек живет в грехе, в сознательном грехе. И он не может искренне выносить Божью жизнь через него, потому что грех блокирует эту радость. Des fois, les gens perdent la joie à cause d'un péché, un péché qu'ils font consciemment. Puis, lorsqu'ils veulent sortir cette joie, il y a le péché qui les arrête. Даже Бог однажды спросил у Каина и Авеля. Бог спросил, когда Каин убил Авеля, говорит, а от чего поникло лицо твое? Другими словами, ты всегда был такое лицо сияло, радостное, радужное лицо. Я видел тебя, но теперь я вижу, что по твоему лицу что-то есть. Caïn, il y avait 2 frères, Caïn et Abel. Puis Dieu, lorsque l'un a commis un péché, Dieu a demandé pourquoi est-ce que ton visage est devenu triste. То есть господствует, потому что грех крадет радость. Le péché vole la joie. Грех, он крадет радость. Il Он vole не la дает joie. тебе, он не дает мне
Пол полностью выразит, высвободит Божьего естества в нас. Потому что есть совесть, которая так или иначе говорит тебе внутри: ты что, ты такой совершенно бессовестный, что ли? Le péché nous empêche de sortir cette partie qui est imposée en nous, de sortir cette joie, puisqu'il y a notre conscience qui nous dit comment est-ce que tu peux te réjouir lorsque tu as le péché. И совесть говорит. Et la conscience nous dit, И мы понимаем, что... И вот, мы не можем, потому что то, что внутри, потом оно снаружи приходит. et nous comprenons que ce n'est pas possible, puisque ce que nous avons à l'intérieur, ça va paraître après un certain moment. Амин. Итак, народ Божий, Donc, peuple de Dieu, это привилегия, которую мы имеем. c'est un privilège que nous Радоваться, avons. прославлять Бога. Это привилегия. De Когда se- мы говорим привилегия, это не то, что всем положено. C'est un privilège et de louer Dieu. Puis lorsqu'on parle de privilège, c'est quelque chose que c'est pas tout le monde qui l'a. Даже на работе у тебя какие-то привилегии есть. Значит, у кого-то нет, у чего-то, но тебе как бы дают, какие-то поблажку или что такое больше тебе дают. Это привилегия. То есть не у всех. Но нам, как праведникам, как верующим, привилегии нам дали. Donc Что même, мы славили, мы радовались пред Богом. donc même au travail, lorsque tu as un privilège, c'est quelque chose que c'est pas tout le monde qui l'a. C'est juste toi qui as cette opportunité. Donc lorsqu'on parle de privilège, nous comme croyants, nous avons le privilège d'avoir la gaieté et la joie. Мы хотим иметь силу Божию для нас. Nous voulons avoir la force de Dieu en nous. И Неемия говорит, Неемия 8:10. Et Néhémie nous dit 8:10. Неемия 8:10 написано: радость пред Господом подкрепление для вас. Или же в другом переводе: радость пред Господом сила наша. Néhémie 8:10, c'est écrit que la joie qui vient du Seigneur, voilà votre force. Амин. Amen. Радость от Бога – это сила. Послушайте, нам нужна сила Божья. Но радость – это сила. Быть радостным – это сила. Потому что, знаете, мир не понимает радости. La joie, c'est une force. Donc, être joyeux, c'est d'être fort, puisque ce monde ne comprend pas la joie. И церковь – это то место. Бог – это Бог радости и веселья. Знаете, в Его доме – это дом, где должен быть радость и веселье. Notre Dieu est un Dieu de la joie et de gaieté. Donc dans sa maison, nous devons être joyeux. Знаете, всем, которым нужна радость, они должны прийти в церковь и увидеть радость там. Donc, tout le monde qui a besoin de joie, il doit venir à l'église et voir la joie dans l'église. Амин. Amen. Амин. Amen. Итак, ты и я, мы носители радости. Donc, moi et toi, nous transmettons la joie. Давайте примем решение. Nous devons prendre la décision, Не позволить дьяволу ne pas permettre au diable украсть у нас радость. voler notre joie. Не позволим дьяволу Nous ne permettons pas au diable воровать, просто, знаете, издеваться и украсть, отнять. Знаете, отнять. То есть, что такое отнять? Отнять даже, надо же, с точки зрения агрессии, да, немножко. Он отнял у меня. То есть, не просто, да, возьми себе, он отнимает, он, насильно, он забирает. voler et retirer la joie d'une manière agressive de nous. Радость – это для тебя. La joie, c'est pour toi. Радость для меня. La Аминь. joie, c'est pour moi. Давайте встанем. Nous devons nous lever. Дорогая церковь, дорогой брат, дорогая сестра, Chère Радость. Église, chers frères et sœurs, это то, что в сердце внутри тебя. la joie, c'est quelque chose qui est dans notre cœur. Это то, что Бог Духом Святым в тебе вложил. C'est ce que Dieu et le Saint-Esprit a imposé en toi. Царство Божие – это праведность, это мир и это радость. Le royaume de Dieu, c'est la justice, la paix et la joie. Праведность, потому что Бог простил тебе все твои грехи. La justice, c'est parce que Dieu t'a pardonné tous tes péchés. И Он на тебя смотрит, как на своего Сына Иисуса Христа. Et il te regarde comme son fils Он смотрит на Jésus-Christ. тебя через Иисуса. Il t'a sauvé à travers Jésus. Поэтому Он на тебя не посылает вину за грех. Donc, tu n'as pas... Нету вины, la culpabilité. Tu ne sens pas cette culpabilité du péché. Parce que Dieu a tout pardonné. Il a lavé ton péché.
Он все омыл, все стер. Dieu a lavé ton péché. И когда нету вины внутри себя, Et lorsque tu n'as pas cette culpabilité, приходит мир, tu reçois la paix. умиротворение. У тебя покой, знаете, есть такой, ну, нет, покой, просто покой. Tu deviens tranquille. И когда есть покой, ничего не тревожит тебя. Тогда радость Божья, она переполняет просто тебя. Et lorsque tu as la tranquillité, il n'y a rien qui te dérange, tu reçois la joie de Dieu. И ты можешь эту радость делиться с другими Et людьми. tu peux partager cette joie avec d'autres mondes. Поэтому смотришь, человек, он живет в нуждах. Donc tu vois une personne qui vit en besoin Ты смотришь другой человек, как бы он устроен хорошо. et tu regardes une autre personne qui, lui, il a une vie Ну, très réussi, très posé, Réussi. à l'aise. Ну, смотришь, человек, который иногда живет, казалось бы, жизнь устроена, постоянно он постоянно тревожный, то не то, он постоянно... А человек, который, возможно, он мало имеет, но он имеет умиротворение, он имеет радость в Боге. Des fois, tu vois une vie d'une personne qui est réussite, mais tu vois toujours qu'il se soucie de quelque chose, qu'il est toujours nerveux. Mais d'autres montrent qu'ils ont encore des besoins, mais lui, il a la paix, puis il a la joie de Dieu. Amen. Amen. Давайте будем искать эту радость Божью. Il faudra chercher la joie de Dieu. Даже не искать, давайте мы будем проявлять эту радость, потому что она в нас есть. Nous avons cette joie, donc il faut qu'elle paraît. Пусть мы будем проявлять. Дом Божий – это не кладбище. Церковь – это то место, где нельзя улыбаться. Извините меня, мы не моми в церкви, мы живые люди. La maison du Seigneur, c'est pas un cimetière. C'est Мы pas тут не фараоны похоронены здесь. Мумии стоят, одни мумии, и не улыбка, не... Стоп! Мы в Доме Божьем. Это Бог веселья, Бог радости, Бог торжества. Nous sommes dans la maison de Dieu. C'est le Dieu de joie, c'est le Dieu de gaieté et de bonheur. По идее, когда мы отсюда выходим, люди, которые в баре напротив сидят, должны думать, что там они пьют там внутри у них, там, что там у них такое есть, что они выходят, все сияют и радуются. Lorsque nous sortons des portes de l'église, les gens en face au bar doivent penser qu'est-ce qu'ils boivent dans Что там у них такое есть, cet endroit пойдем qu'ils тоже, sont потому что si мы тут joyeux пьем, но et у нас si как-то contents. не так вставляет. Puisque nous aussi, nous buvons ici, mais on n'est pas si Энергию не так réjouissants. вставляет. Nous n'avons Пойдем pas туда tellement узнаем. d'énergie. Выходит каждый веселее другого. Que chacun sort l'un plus joyeux que l'autre. Они должны думать, что там такое творится. Ils doivent penser qu'est-ce qui se passe là-bas. Зашел человек таким Il y a une personne qui est rentrée de cette manière-ci и выходит. et il sort. Они... Амен? Amen. Так должно быть. Пусть сегодня тебя соседи не узнают. Пусть сегодня твои соседи тебя не узнают. Je vous souhaite que vos voisins aujourd'hui ne vous reconnaissent pas. Возвращайся домой. Lorsque vous revenez chez vous, О, Николай Петрович, здравствуйте. Что с ним? Напился, что ли? lorsque vous saluez vos voisins pour qu'ils soient étonnés. Как дела? Прекрасный день! Comment vous allez? C'est une journée magnifique. Вы меня простите, это мне напоминает один мирской фильм. Ça me rappelle un film du monde. Это поездка в Америку. Эдди Мерфи. Поездка в Америке. Эдди Мерфи. Voyage en Amérique. Эдди Мерфи, qui est le principal acteur dans ce film. Здесь мне нравится, когда он живет, он в гостинице, это в гостинице, в этом доме, в общежитии, и он утром открывает окна. О, люди, Америка, добрый день, люди! Он пережил, Боже мой, такую свободу, такую радость. Donc la personne, il ouvre ses fenêtres le matin, puis il crie « Bon matin le peuple, bon matin l'Amérique ». Конечно, я то, что ему ответил, я не буду говорить. Je ne vais pas vous dire qu'est-ce qu'on lui a répondu. Но, Mais- по крайней мере, он будет радостный. Au moins lui, il avait la joie. Amen. Amen. Итак, вернись домой сегодня. Пусть даже тебе дети не узнают, пусть даже муж не узнает. Revenez, que vos enfants ne vous reconnaissent pas, que votre mari ne vous reconnaît pas aujourd'hui. Je suis радость была у тебя. Il faut que vous ayez la joie. Amen. Amen. Бог твой, Бог веселья и радость. Ton Amen. Dieu est un Dieu de Дайте joie Богу et de большую славу. gaieté. Acclamons le Seigneur. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования.